Добрый день, дорогие друзья! Я рад вас приветствовать сегодня здесь в нашей студии в Бангкок госпитале Пхукет. Меня зовут Константин, координатор. И сегодня у нас в гостях доктор Канья, директор неврологического научного центра. И тема сегодняшнего нашего разговора – МРТ. И как это исследование может помочь пациентам и справиться с проблемами со здоровьем. Савадика. Доктор Канья говорит только на английском, я буду переводить то, что она нам говорит. И с чего бы я хотел начать? Конечно же, я сказал такую громкую фразу, что неврологический научный центр. И чем же научный центр неврологический в Бангкок госпиталь Пхукет занимается? Доктор Канья, I already introduced me and you, and as I said, you are director of Neurology Science Center. Can you please let us know what you are doing there? How you can help the patients? Yeah, neuroscience center we taking care of the patient with the brain, spinal cord, and nerve disease. So we taking care of the central nervous system and peripheral nervous system. Доктор Скиня говорит нам о том, что в неврологическом центре они занимаются именно заболеваниями позвоночника, заболеваниями мозга и центральной нервной системы. И чем они могут помочь справиться с недугом наших пациентов. So, but what kind of investigation we do there? Because I know that in our hospital we have many. Can I say this now in Russian? Yeah. Дело в том, что, как вы все знаете, Бангкок госпиталь имеет огромное количество всеразличных программ, которые могут помочь узнать проблемы со здоровьем от ваших пяток до шеи. Но и доктор Канья хочет нам сказать что-то по этому поводу. Because the most common of the people come to the neuroscience center with the headache. So normally we do focus the physical examination and investigation on the brain. Yeah. Apart from physical examination, the most common one we have to do the image of the brain. Когда пациенты приходят в неврологический центр, чтобы им помочь, мы должны сделать нейровизуализационную картинку, то есть провести исследование. Как раз это исследование, мы сегодня о нем как раз поговорим. Это магнитно-резонансная томография. Doctor, as we have a name of the topic, we're going to talk about the MRI and also we will touch the CT scan. Yeah. What is the difference? Мы поговорим, в чем же разница между МРТ и компьютерной томографией, чтобы появилось понимание, почему эти процедуры разные и что с этим делать. If we talk about the picture and the detail of the picture, MRI is much better than CT scan. Если мы говорим о картинке, то МРТ дает нам более четкое изображение по сравнению с компьютерной томографией. MRI normally we use magnetic to introduce the image, but CT we use X-ray beam plus with the computer technique to produce the image. Как работает машина магнитной резонансной томографии? Мы используем именно магнитное поле для того, чтобы картинка появилась на нашем экране, на компьютере. А компьютерная томография использует рентгеновские излучения и компьютерную исчислительную машину для того, чтобы появилась картинка. I think this is the best time to show about the magnetic field. Yeah. Сейчас у нас подготовлено одно видео, показать, в чем же разница по поводу магнитной томографии и как это работает. Елена Малышева, всем нам знакома, покажет нам. Видео. 33 секунды. It looks scary. Да, это выглядит опасно. Are we in live? We can talk? Итак, вы, наверное, сейчас уже увидели наше видео. Это достаточно выглядит страшновато. Вот как раз хотелось бы спросить, есть ли в этом ли опасность и кому можно проходить МРТ? И какие, возможно, ограничения в этом прохождении МРТ именно мы спросим непосредственно у нашего доктора. Доктор, I already tell our followers and the people who attended to this meeting
about the video, this looks really scary. But how you think? Is there actually any danger? Who can have the MRI, who cannot? And can you give us more details about this? Yeah. As you see in the video, so the people with some iron or like metals inside the body, they should aware. But it doesn't mean cannot do. Как говорят, что люди, у кого внутри организма присутствуют какие-либо металлические устройства или пластины, не могут проходить МРТ. Example like a pacemaker or like some implant inside the ear. Yeah, but cannot do it. But just they have to tell the doctor first that they have it. Sometimes, example, pacemaker can do it too with adjust setting before and after the scan. Чаще всего, если вы пойдете искать информацию в интернете, что люди со стендами или с какими-либо устройствами для слуха не могут проходить МРТ. Но доктор нам говорит о том, что в случае, если вам рекомендовали проходить МРТ, необходимо все детали о вашем состоянии здоровья, которые на данный момент есть, сообщить доктору, и они смогут настроить машину, и это будет именно безопасно для вас. But overall thing is very safe. Yeah. But it's just take time. Но в целом это безопасно. Только единственный минус, это занимает достаточно большое количество времени. As we talk about the first one like CT and MRI. MRI we use magnetic. CT we use X-ray. So that's why MRI is quite more safe than CT because it's no radiation from the X-ray beam. Дело в том, что разница, как мы озвучили ранее, в используемых именно системы работы, если МРТ это магнитное поле, то в компьютерной томографии это рентгеновские излучения. И рентгеновское излучение, оно вредно для любого живого существа. Из этого период работы именно получения результата короткий, всего около 15 минут. А если мы говорим об МРТ, прием, именно на ваше нахождение внутри, может продлиться от 30 до 60 минут. So anyone can do the MRI scan. Like young age, old age, we can do. And also no symptom, or if you like to check for the checkup, we can do it too. Все категории людей могут проходить МРТ. Даже в случае, если никаких симптомов на данный момент нет, и в случае, если вы все-таки решили проверить состояние своего головного мозга и прийти сделать МРТ, в этом какого-то негативного эффекта на ваше здоровье практически не будет. Have you heard about the checkup, like annual checkup? Когда-нибудь слышали о именно ежегодном обследовании? What do you mean? Mostly we check for when you come to check up to the hospital. Mostly we check the blood, check X-ray, EKG, urine exam, everything below the neck. Okay. Right? Когда мы приходим в госпиталь на годовое обследование, мы проверяем огромное количество делаем большое количество анализов, например, анализы мочи, анализы крови или какие-либо рентгеновские снимки, такие как рентген грудной клетки, но все эти исследования, они доходят только до шеи, выше уже не затрагивает. But in fact, we can check the brain also, because the brain is a one unique thing that like you and me is different, the same, right? Because we different brain. Yeah. Ведь мы также можем проверить и орган, самый большой в нашем организме, это мозг. И он как раз находится выше нашей шеи, на шее, можно сказать. И это мы можем сделать для того, чтобы исключить какие-либо проблемы на ранних стадиях. But what is benefits can give us that this checkup, if we come and check and do MRI, what is the benefits? Okay, as you see the picture, maybe slide 5, please. If you see the picture of the scan, MRI is a red one. You can see many dimensions of the brain. You can look in the front, the back,
the side, when you lie down, we can also see the artery or vein inside your brain too, even without color injection. So it's quite safe. So normally we, you can translate first maybe. Когда мы делаем МРТ, мы можем видеть головной мозг в разных положениях и разные детали именно мозга можем видеть. Мы можем видеть серое вещество, можем видеть белое вещество, можем видеть сосуды головного мозга без использования контраста. So normally we do it and we like to see the picture of the brain that oh, sometimes when you have headache, maybe you have because of you have something inside the brain. And we can early detection. Иногда, если мы чувствуем головные боли, и мы приходим для того, чтобы сделать МРТ, мы можем на ранних стадиях найти проблему. Возможно, какие-либо опухоли, возможно, какие-либо другие нестандартные вещи, которые у здорового человека не будут выявлены на магнитной резонансной томографии. Many people come here with just checkup, but when we done MRI scan, we found that they have aneurysm inside, and we can do something earlier before it explode or rupture. Иногда люди приходят для того, чтобы сделать МРТ, и мы можем обнаружить в их головном мозге какие-либо аневризмы, и мы сможем предотвратить последствия этих аневризмов на ранних стадиях. Yeah, just one factor that is more common also, like because MRI scan is take time, at least 30 minutes to one hour inside the machine. Some people has claustrophobia, fear to stay inside the machine, cannot do it. But sometimes if we need it, we just give them the medicine to sleep. Противопоказания или что может остановить вас от прохождения данной процедуры. Возможно, вы чувствуете боязнь закрытого пространства, ведь в машине вам придется находиться, так сказать, в трубе. У нас на фотографии было показано, и время нахождения там около 30 минут, может быть, даже 60. И это может быть тем фактором, почему вы можете отказаться от прохождения МРТ, как годового обследования. Но в то же время у нас есть решение, мы можем для того, чтобы вам успокоиться, дать медикамент, который заставит вас уснуть на этот период времени процедуры. So I think we can move forward. And I think, can we describe some symptoms which is really that you need to pay attention for, that we need to come to the hospital kind of urgently? I'm actually talking about the gait, and I'm talking about the headaches if medication doesn't help, and this kind of matter. Yeah. Can I translate first? Yeah. So in case of the people with headache, maybe headache it just have to be like a headache is not better by the medicine. Walking, sway left or right like a drunken, but you didn't drink. Yes. Yeah, or weakness one side of the body, slur speech. This one is the symptom that precaution have to come to the hospital. Я спросил доктора, о каких симптомах мы должны уделять внимание в случае, если мы их заметили у себя. И одно из, мы начнем чаще всего встречаемое, это головные боли. Головные боли те, после которых вы, например, приняли медикамент, и он вам не помог. Возможно, это и есть симптом, к которому стоит уделить внимание и уточнить, в чем проблема в госпитале, у доктора в госпитале. Также в случае, если вы шли и в какой-то период времени вы чувствуете себя, как будто вы не можете устоять, вас начинает пошатывать, чуть ли не падаете. И это повторяется не единожды. Это тоже один из симптомов, при котором стоит обратиться в госпиталь. Также проблемы с речью. В случае, если речь всегда была в порядке, и тут в какой-то момент начинаются проблемы с ней, то стоит, также один симптом, которому стоит уделять внимание. И также один из симптомов, который нам сказал доктор, это слабость одной из частей тела. Например, левой или правой, хотя противоположная часть тела функционирует нормально. Это можно нам говорить о каких-то тяжелых состояниях, которые желательно лучше всего обнаружить как можно раньше. So, about MRI, I think
There is we finish. Итак, по поводу МРТ, я думаю, мы уже закончили говорить. И, как я сказал ранее, доктор Канья, директор неврологического научного центра, но также специалист по сну. Специалист по сну. И сейчас мы продолжим наш разговор о таком заболевании, как синдром обструктивного апноэ. И что же это такое? I already move to another topic because, as I said earlier, you are director of the Neuroscience Center and you also the specialist about the syndrome obstructive apnoea. Yeah. So, and we're going to talk about this. And what is this? Can you tell us more? What is it? Yeah. When we think about that, like good brain. When we have the good brain, we have to have the good food. You think about 24 hours that you wake up. So you eat, working, and finally sleep. So if you like to have the good brain, you have to have good food, good activities, and also good sleep. Yes, that's why it's important. Если говорить в целом о здоровом мозге, ведь в течение дня мы чаще всего делаем, если можно так сказать, 3 действия. Мы кушаем, мы работаем головой, мы думаем, что-то делаем, решаем какие-то вопросы и спим. И для того, чтобы наш мозг был здоровым, нам нужно, чтобы все вот эти 3 фактора, они были максимально правильные. Здоровый сон, мы должны достаточно хорошо спать и именно правильно спать, потому что не было проблем в течение сна. Также питаться нужно правильно, чтобы кушать хорошую, чистую еду, не Макдональдс. И хорошая жизнь, как можно меньше стресса. Yeah, and obstructive sleep apnea is the one most common factor for disturb your sleep. И как раз обструктивное апноэ во сне – это один из тех факторов, которые могут нарушать ваш сон. Like this picture, it depends on which one that you like to be. И как раз на этой картинке можем видеть, говорит, как девушка спит и кем вы хотели бы быть. Человек, который спит как убитый, или девушка, которая не может спать, потому что другой человек спит как убитый. Because like snoring. Snoring is the most common symptom of the sleep apnea. Храп. Храп – это тот симптом, который говорит нам, что, возможно, есть какие-либо проблемы со сном и, возможно, говорит нам о том, что стоит задуматься. Most of the people thought that like when people sleep with snoring, it's because they have deep sleep. In fact, it's not. Yeah. Бытует такое мнение, что когда люди храпят, они думают, что их сон очень крепкий, из-за этого не храпят. Хотя на самом деле это не так. Because as in the picture, normally when you sleep, because sleep apnea is come from narrow airways. When you have narrow airways, even you fat or you thin, you can have narrow airways. Yeah, and it's become collapse at night when you sleep. Как на картинке можно видеть, слева картинка – это здоровый сон, нормальный сон, и справа картинка, где дыхательные пути сужаются. И в этом и заключается проблема. Неважно, вы очень худой или у вас есть излишний вес, дыхательные пути могут сужаться вне зависимости от этого. И отсюда происходит как раз храп. So it means that if you snoring or your partner snoring or anyone snoring is we can use alarming sign that maybe your partner have some degree of sleep apnea or not. Когда кто-то из наших близких или мы сами храпим, и, к счастью, есть кто-то рядом, кто может нам об этом сказать, то это один из факторов, которые могут говорить нам, что есть синдром обструктивного апноэ. Example like the symptom at night, if you just last night I didn't sleep because I'm waking up to the toilet many times. This is one symptom also. Также еще один симптом, если вы в течение ночи просыпаетесь много раз и для того, чтобы сходить в туалет, также может быть одним из симптомов апноэ. Or even in the daytime you feel like last night you slept 10 hours but still not enough. Still sleepy
driving accident is the one most common things. И даже если вы прошлой ночью спали 10 часов по реальному времени, но в течение дня вы все еще чувствуете усталость, и что вследствие может привести к каким-либо авариям, возможно, на дороге или проблемам в работе, то также может быть одним из симптомов, которым стоит уделить внимание. And the last one, like sleep apnea, is related to many diseases. И также обструктивное апноэ связано с большим количеством других заболеваний. It's not just only your partner that feel like boring, that sound disturbing them, but it's affect to yourself. Like heart, because if you keep waking up during the night, you can have heart attack, stroke, low oxygen inside your body, less memory, depression, until death. Да. Ведь, как сказал доктор, что если в течение ночи вы храпите, часто просыпаетесь, эти проблемы могут в дальнейшем привести к более серьезным осложнениям, такие как инсульты, инфаркты, недостаточная насыщенность крови кислородом, что в дальнейшем может привести к достаточно плачевным последствиям. Yeah, I think because it's sleep apnea is many symptoms. Not only snore, but snore is the one common disease, common sign. So if you have the symptom look like sleep apnea, you should do the test to prove. В случае, если заметили, что вы храпите или ваш партнер храпит, то, возможно, это и есть тот симптом, или точнее тот момент, что нужно проверить на какие-либо проблемы в организме. И как раз у нас в госпитале эта возможность есть. But what we can do to check? Yeah, because it happens when you sleep. So it means that you have to come to sleep inside the hospital. That we can monitor whole parameter when you sleep. But if you cannot come to the hospital, just like to sleep at home, we can do like we call home sleep test. That home sleep test is just like screening at home. Yeah, also. Так как все симптомы данного заболевания проявляют себя во время сна, то логично рассуждать, что необходимо прийти в госпиталь и поспать в госпитале. И как раз в нашем госпитале есть такая возможность. Мы будем замерять все параметры во время вашего сна, подключим к вам аппаратуру, которая даст нам возможность определить, в чем именно дело, не так дело. Но в случае, если такого желания нет, у нас есть возможность пройти данный тест дома. Более подробную информацию мы оставим в ссылке в описании. And if we found that you have sleep apnea, we still have the treatment to correct it. Yeah, it's not like invasive things, like many things to do. Yeah, just do it. Yeah, and get the screening. Здесь этот тест направлен не только для того, чтобы просто отсканировать и сказать, что есть ли проблемы или нет проблемы. Мы также на основании данных исследований можем продолжить лечение в чем и дать ответ, как и что делать дальше. Yeah. So